Всем привет, ребята! Сегодня, когда мы гуляли с братом, на нас кто-то напал. Мы решили побежать отсюда. Сейчас мы на площадке какой-то. Не знаю, мы сейчас пойдем в лес. Ой, блин, в лес. Сейчас пойдем куда-то, поищем людей или найдем какое-нибудь укрытие. Короче, подождите. Короче, ребята, по-моему, в лесу. Сейчас мы найдем выход. Подождите. Ребята, смотрите. Мы куда-то наткнулись с братом. Не знаю, куда нам идти. Блин, это еще какая-то заброска дом. Обалдеть. Ё-моё, ребята, куда нам идти? Обалдеть. Короче, ребята, ждите. Сейчас пока мы выберемся. Короче, ребята, сейчас мы идем. Я не знаю, куда. Мы, по-моему, заблудились. Мы тут с вами заблудились. Короче, просто гляньте. Просто это вот это. Идем. Здесь у нас вот это. Ой, я могу куда нам идти. Я не знал. Короче, смотрите, вот там заброшка. Вон туда идем. Вон она. Вот эти машины, я не знаю зачем. Здесь какие-то заброшенные дома, короче, ребята. Короче, видите, вон тот дом. И вон там вот заброшка. Я не знаю, что нам делать. Куда нам идти? Прикинь, мне три эти. Короче, ребята, идем, смотрите. Идем с братом. Короче, ребята, и мы не знаем, что. Смотрите, здесь какой-то, короче, ребята, что нам делать? Мы идем типа по какой-то грязи, ё-моё. Какое-то болото. Лужи какие-то, смотрите. Вон она заброшка, ё-моё. Ну это не наш дом. Мы пока там поживем. Не понимаю. Там дорога, короче, ведет в заброшенный дом, короче, еще. Погуляли, блин, называется. Сейчас мы продолжим, идем. Да, понимаю. Сейчас, короче, мы будем искать дом нормальный и вам его снимем. Мы туда, короче, потом зайдем и, короче, ладно, потом скажу. Сейчас, короче, пока. Короче, ребята, смотрите. Закат. Скоро ночь. Луна. Что нам делать? А мы еще не дома. Ладно. Короче, ребята, смотрите. Здесь еще, короче, стоит машина какая-то. Вот мой брат, вон заброшка. Что нам делать? Сейчас, подождите. Да. Как все классно. Ладно, пошли сюда. Просто мы сейчас гуляем здесь, да. Понимаю. Машины, блин, стоят. Ну, здесь нету домов. Вы понимаете? Кости. Ребята, что делать? Короче, ребят, сейчас я пойду, короче, по этой грязи. Я не могу просто. Блин, они все грязные. Ничего. Блин, ребята, такая иду я сегодня. Сейчас вижу вот это. И вон тот дом, короче, который вы видите в отражении. Вот этот дом. Это заброшенный. Пошли. Чего тут застыли? Пошли. Сейчас будем искать дом. Видите вот эти вот? Да? Вот это то, что я говорю. Это место знакомое. Сейчас мы какой-нибудь дом найдем. Там будем. Могу даже вам показать. Короче, ребята, нам очень холодно с братом. Мы сейчас не знаем, где идем. Сами видели там точку. Не знаю, что делать. Здесь какие-то собаки бегают. Классно. Ребята, мы сейчас, короче, идем. Видим какой-то пакет. И видим заброшенную машину. Повезло. Ребята, да, классно, понимаю.
ребята, да, понимаю я, понимаю. Короче, ребята, посмотрите. Короче, я, ребята, нашла картонку и нашла какой-то дом. Мы сейчас там будем начинать, ночевать, короче. И, ребята, я сейчас споткнулась, сейчас буду подниматься, несмотря ни на что. Ребята, я проснулась сейчас. Сейчас, короче, я иду. Гляньте, и все. Ребята, короче, мне тут, короче, я сняла колготки. Да, понимаю. Еще и телевизор работает. Классно. Я не знаю где, ладно, пока.